Вышел новый трейлер фильма «Громовержцы». Вот того самого первого настоящего фильма от Marvel. Главным образом он играет на контрасте команды главных героев с Мстителями, потому что громовержцы, в отличие от них, не величайшие герои Земли. Именно такая кликуха у команды Мстителей в комиксах. Валентина Аллегра де Фонтейн же называет величайшим героем Земли Часового, вокруг которого сейчас воздвигают ореол тайны. Как же он будет выглядеть? Вот так. Справедливости ради, даже на игрушке выглядит круто. А то, как в трейлере показали его способности, так это вообще закачаешься. Пишите, ждете ли вы фильм, и что вы думаете о том, что